Добрый вечер. Я думаю, она нашла себя в журналистике и в руководстве изданием совсем не случайно. Она шла к этому, накапливая опыт и профессиональную мудрость. И потому сегодня ее точка зрения, ее мнение уважаемы и журналистами, и читателями. Сегодня наш с вами собеседник, главный редактор Днепра Вечернего Ирина Авраменко. Рядом с тобой сидит кот. Он ведь не просто так здесь сидит. Нет, нет, нет. Расскажи, пожалуйста. Я хочу всех познакомить с котом Василием. На самом деле, я думаю, что нет ни одного человека ни среди наших читателей, ни среди телезрителей, кто не был бы знаком с котом Василием. Кот Василий, где ты был? Я в чулан, господи, ходил, мышей ловить ходил. Да. Почему же ты в сметане? Потому что был в чулане. Он просто близорукий был. Вечерка взяла курс на увековечение памяти наших великих земляков. Как мы выяснили, очень много незаслуженно забытых имен. И вот два из них — это известный на весь Советский Союз Алексей Крылов, детский писатель, автор стихов о коте Василии. И его коллега, его соратник Владимир Любарский, иллюстратор, вот, собственно, по мотивам которого и был сделан этот памятник. Его сделал известный днепропетровский мастер, художник Валерий Сосна. По просьбе вечерки это макет, совершенно бесплатно. Наши читатели знают, вот хотелось бы, чтобы узнали и телезрители, что Днепр Вечерний выступил инициатором установить вот такого замечательного кота в парке Глобы. У нас уже есть понимание от городского совета, что кот нужен и что место ему выделят в городском совете. Сейчас все упирается в то, чтобы всем миром помочь коту все-таки быть вылитым из металла. Мы прошли 5 худсоветов. Вот журналист, который ведет у нас тему культуры, Юлиана Кокошка, 5 худсоветов она прошла вместе вот с нашим Василием. И на последнем было решено, что коту все-таки быть в бронзе, чтобы это был долговечный памятник. А на бронзу это около 50 тысяч. То есть это уже, может быть, не такая большая сумма там в размерах города, но тем не менее в бюджете этих денег нет. Поэтому хотелось бы обратиться к телезрителю, чтобы, кто рублем, кто советом. Евгений Эдуардович, и вас тоже попрошу, чтобы давайте помогите нам. Очень хочется, чтобы Василий занял свое место в парке. Это памятник не столько коту, сколько Крылову и Любарскому. Я понимаю прекрасно, и я думаю, что ты с такой горячечностью об этом говоришь, что вот люди, которые сейчас смотрят, не смогут забыть о том, что ты говоришь. Наверное, они тоже захотят увидеть его в парке Глобы. А я тебя вот о чем хотел спросить. Мы все время о деле, а помнишь, делу время, потехи час. Потехи бывают в жизни Ирины Авраменко? В чем они? Я все надеюсь, что мое время потех впереди. Я уже рисую себе. Потехи, я не скажу, что я какая-то оригинальная. У меня пока что формула работа, дети. Нужно прийти, проверить уроки. Но что из потех? Из потех вот на выходных были на замечательном спектакле «Афинские вечера». Всей семьей. Посмотрели на игру Вершининой, остались очень довольны. Вот такие вот скромные, но приятные потехи. Кстати, насчет детей. У тебя 2 дочери, я знаю. Быть им кем-то по велению мамы, папы, или родители демократичные, дадут им вот как-то себя увидеть в этой жизни самостоятельно? Когда я пока, мне сложно пока сказать, кем они будут. Им пока нравится все.
То есть я вижу в них способности и к языку, к литературе, и в то же время они показывают неплохие успехи и в математике. Вот старшую мы отдали в лицей информационных технологий. То есть сейчас я стараюсь, чтобы они впитали в себя как можно больше знаний. Набирали, да? А потом, ну, мне кажется, оно, если заложено, оно все равно Выплеснется где-то. выплеснется. Конечно, если они выберут мой путь, я буду гордиться. Я помогу им, чем могу. Если выберут другой путь, ну, тоже слава Богу. На самом деле, пусть вырастут такими людьми, чтобы могли сказать: о, это дети Ирины Авраменко, ну, молодец, значит, не зря сидела дома, воспитывала, забыв о потехах. Я понимаю, что это, наверное, все-таки главная мечта твоей жизни. А что еще мечтается Ирине Авраменко? Ну, мечты есть как какие-то глобальные, так и личные. Из таких вот глобальных очень хочется, чтобы наше общество вновь стало больше читать. Будем больше читать, будем больше думать. Будем больше думать, будем совершать меньше глупых, неразумных поступков. Вот это вот, пожалуй, мечта. И я думаю, и читателей круг будет все расти и расти, и вы, ну, ни вы, ни кто другой не будут спрашивать, а как вот там вот, а как дальше. Есть, конечно, какие-то маленькие такие микромечты, чтобы все получалось у детей, чтобы любил муж, чтобы было больше времени на потеху, чтобы подольше быть молодой, красивой, востребованной на работе. Я тебе этого желаю от души. И я с удовольствием тебя еще раз, я понимаю, что поздравлений было уже много наверняка, я с удовольствием поздравляю тебя и твоих коллег с 80-летием газеты. Я действительно рад тому, что произошло, вот как журналист, рад тому, что произошло такое дежавю. И сейчас у руля газеты тот, кто умеет делать газеты. Я желаю, чтобы у тебя это продолжалось долго и долго. Спасибо за разговор, Ира. Спасибо.